Мне так нравится здесь работать. Хоть и жарко. Так. Я борюсь в первую очередь вот с этой ерундой. Тут я немножко травы собираю. Бурьян этот вот я выпалываю. Видите, особенно где вот эта гадость. Вот это. Натаха с Михайловки. Ты все знаешь. Может, ты мне подскажешь вот с этой гадостью, как бороться. Желтая вот эта вот ерунда все опутывает. Но цветочки я вот тут раз распутала. Видите, они все хорошо. Вот тут тоже я сейчас борюсь. Бо все было в этой желтой паутине. В гадости. Вы представляете, слышу, что-то гудит, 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 гудит. Я думала, это какой-то... Что оно такое? А потом слышу автоматная очередь. Ну, его не сбили, он дальше полетел где-то. Ну, собьют. Наверное, собьют. Вот это да. Мне говорили, что у нас летают, вот тоже сбивают. Ну, я как-то не прислушивалась. Слышу автоматные очереди, да и все. А это прям вот гудит, гудит. Думаю, что оно гудит прям над головой. То слышу бабах, бабах с автоматов. Вот такая фигня. Сама лично первый раз услышала. То мне рассказывали у нас там в Балках. А это уже я сама услышала. Такое говно. Мешок с травой собираю. Бо у меня здесь я уже столько в тот раз накидала в навозную кучу. Полно. Поэтому немножко надо вывести. У меня тут такой квасик муж мне дал, видите, в рукав, чтобы он не теплел, не нагревался. Ледяной прямо. Вот. Это ж надо где-то этот. Я успокоиться не могу. Прям над головой. Думаю, что оно гудит, знаете. А это, оказывается, хрень это летит. Я сказала Гении маме купить такой квас, чтобы у нее стоял. Фу, ребята, я столько сделала уже. Так, хожу кусками. То там, то там, то там, то там. Не по порядку все, а кусками. Фу. Вот траву здесь не буду убирать, пускай это для удобрения. Я у себя в малине никогда не убираю траву. Так, тут вот начала делать. Фу. Смотрю, вот алыча валяется. Думаю, надо на компотик насобирать. Вот она еще не поспела. Вон, видите, только спеет. Ну, она должна быть темная, но я все равно ее вот немножко сорву, добавлю в компот. Может, дома малины еще нарву. Вот сюда я ее. А вот у меня что, смотрите, что смородинка черная. Видите, она уже поспевшая. Вот она меленькая. Никто за ней не обрезал ее, не ухаживал за бедненькой. Сейчас я попробую пособирать ее. Тоже на компотик. Пошел мой муженечек. Заехали в магазин, купили каких-то пельменей. Видите, каких-то мороженое такое взяла шоколадное. Блин, оно уже подтаивает. Жара такая. Вот. У нас он висят, видите, два флага. Один красный, другой российский. Сельсовет. Ой. Фу. Да пошел в это
в пенсионный. Я ж ему тут пенсию оформляла, делала. Там надо сдать, чи показать. Там, наверное, чтобы ему или пенсию не начисляли. И какие-то документы. Или тут погребальные будут оформлять. Я даже ничего не знаю. Сказали, где пенсию оформляли, туда идите с этой справкой о смерти. Где она была в Белом доме. Фу, столько дел поподелали, я вам говорю. А на даче работы, Это жесть. Это жесть. Ну ничего, я с удовольствием поработала, так интересно. Вот. Наступят когда-то времена, все наладится у нас, я думаю. И будем и дачкой заниматься, может быть. Может, сыночек заберет себе дачу. Может, Жиночка такая будет, которая любит в земле ковыряться. Кто ее знает. А может, просто для отдыха возьмут, будут там отдыхать с семьей, шашлычки делать, да и все. Тоже дело молодых. Сами разберутся. Ну, а есть такие девочки, которые любят в земле полазить, поковыряться. Сейчас таких очень мало, но есть. Есть. Я вот, например, ненавижу в земле ковыряться. А приходится всю жизнь. Просто есть, как бы от слова приходится, не знаю. Или заставляю себя, или... Потому что даже вот и в Балках здесь многие не занимаются огородом. Просто он у них заросший. Ну, скашивают так и все. Огородом не занимаются. У нас здесь все есть овощи, фрукты. Все довольно-таки дешево. И поэтому очень многие этим не занимаются. Даже вот еще при Украине было тоже, кто на шахте работал, в Энергодаре. Им зачем это надо? Им это зачем надо? Конечно, не надо. Они хорошие зарплаты получали и получают, и сейчас хорошие получают. Надо им тут огород. Дурдом. И говорят, мы тут ничего не оформляем, это вам в горсовет надо и там в пенсионный фонд. Справку там взять на выплату. А те мне сказали, идите в сельсовет. Короче, а эти говорят, да мы им давно объясняли, что мы такого тут ничего не оформляем. Ну, я же говорю, сейчас будет вот это вот пинание, вот это дребедень. Ну ничего, в следующий раз тогда Да, начнешь так заниматься. Ну, отфутболили. Ну, там отфутболили сюда. Ну, А они эти... спросили, где прописано. Я говорю, в Балках был. Нет, ну, он... идите в сельсовет. Ну, где он прописан в Балках? Ты чё? Временно. Я этого не говорил. Ну, а какая разница? Ладно, разберемся. Сказали идти в горсоветы пенсионном оформлять. Ну, пенсию мы в Балках оформляли. Они сказали в Балках, так и скажешь, в Балках оформляли, потому что он временно прописан, временно у него была прописка в Балках. А сказали, там они ничего не оформляют. Смотрите, тучи, тучки. Дождь, и на завтра стоит. Все, добрались мы до своей обители. Этот весь в игрушках лежит. Да, зайка моя. Так на ножку и хромает. Ген с доктором тоже посоветовались. Ну что ты скажешь по нему? Ничего не скажешь. Может, где-то подвернул лапку когда-то там, знаете. Кто и даем там тоже бутыль. Ну ничего, пусть будет. Ну, возьмем эту, дадим. Тут потом. Нет, сразу вот эту будем давать. Для щенков. Да. Ну, тут, в принципе, а чё
Я слушала по YouTube, что нельзя давать таблетки Кися, наоборот. витамин D. D3 это всем от рахита и птиц, да Так- любым животным. Так вот смотри, как в YouTube тоже Да можно не гамна нравится, ну, наслушаться. Разговаривает доктор, говорит, Ага, нельзя щенкам давать да понятно. в таблетках D, этот витамин. Ну, он есть масляный раствор, но это Но колоть почему надо. нельзя давать, если Да вот, можно. вот оно в таблетках для щенков, этот тоже D3. Всем от рахитика, только просто что... Так что, ребята, в Ютубе тоже говна можно ну, наслушаться, ясное дело. всякой хрени. Я еще послушала Геня Гаврил, он Ага. говорит, да что за Бред чушь. какой-то, да. Потом пошел сегодня, взял, думаем, возьмем ему подкормкочки Да. какие-то, может ему не хватает чего-то. Видите, лялечка такая. Да. Для 4-месячных. Тут тоже в таблетках витамин D. Да. Ну и вот какого хрена вы вот такое болтаете в этом YouTube, Да. еще и доктор там Ага. чешет по ушам. А там в комментариях тоже пишут бедные люди. Доктор сказал делать в холку под кожу укол Есть витамин препараты, D. делаются под кожу, есть внутримышечная, есть внутривенная. Ну, а они увидели, что у него там началось утолщение, и они перестали люди делать. А эта докторша говорит, никто не делает под кожу в холку. Да, Меняйте да, ветеринара. понятно, да. Ну, а подкожно что, кто в холку делает? Да все делают. Что, кальций? Нет. Ну, я ж тебе за кальций говорю. Я тебе... Кальций глюконат делается подкожно. Кальций хлористый нельзя делать. Он вызывает его не внутримышечно, его только внутривенно он колется. Это горячие уколы. Он некроз вызывает, его только внутри. А есть кальция-глюконат, это в ветеринарной аптеке. Этот можно и подкожно, и внутримышечно. Я коровам раньше делал. Ну, а что они говорят? Меняйте ветеринара. Ну, что-то там не дописано, что-то недопоняли. Ой, а этот мой профессор, я утром так спешила, собиралась, еще ничего не сложила. Посмотрите, мой вот красавец. Ничего не Красавчик. украл, ничего не нагрыз. Да он дома был. Ой, Опа. ой, а этот, смотрите, как на него смотрит. Ух. Он же видит, что мама с ним разговаривает. И смотри, какое у него сразу подозрение. А почему эта мама не со помчался? мной, а с ним разговаривает? Действительно. Слушайте, на перегонки к мискам. Ой, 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 и не знаю, что отобрать. Гена, ты квас куда дел? А, в машине еще. Как в машине? Ну, в машине лежит, надо забрать. Ну, В забери. холодильник положить. Я же спереди у себя все забрала. Да, да. О, все, хай чухает на улицу. Пускай чухает. Так, ну все, заказали мы на 13 человек обеды. Не знаем, кто придет, кто не придет. В крайнем случае добавим, доплатим. Вот. То, что многих не будет, то на работе, то уедут. Вот. Кто-то еще не знает. Ну, потому что смены аж 22-го, кто там знает. Ну, в общем, а подруга моя, Натаха, не знает, приедет с Москвы, не приедет с Москвы, успеет, не успеет. Ну, в общем, вот такие, знаете, всякие... О, свет потух. Да иди твою мать. О, смотрите, и дали. И дали сразу. Только потух и дали. Вот. А, вот купил помидоров Гена на базаре. Маме все купил. Все вкусненько. Пельмешки я купила. Ребята, 390 рублей. Знаешь, куда он меня повел? В погребу. А, кушать. Ты представляешь, как он знает расписание? Ай, сейчас, Кися, подожди. еще Так в полчаса. 3 часа надо, ну так зайчик. Скажи, ага, к погребу надо идти, там каша. А у я и меня. думаю, что он за тобой так ринулся. И в тот раз уже он за тобой ринулся. Но еще без 23. Ну, это нормально. Дело Это в том, хорошо. что Бриг у нас до того знал расписание Нагуливай аппетит. с Дусей. Ну, Они ёкарный даже не надо часы. Часы не надо Да. и помнить. Они сами напомнят, сами будут пищать, шкрептись в дверь и все прочее. Вот такие собаки. И этого мы в 3 часа кормим. Видите, он уже знает, что... Иди с персиком гулять. Пошел, почапал.
О, пиво вытащил. Ну так у меня Это рыбка хорошо, осталась. ты- Наш под обед Ты это. полдня, считай, набегался я по жарюке, а я набегался. на даче поработала. Так что В можно, очередях стоял. можно выпить В эти пиво. ИНН очередь. Ну, сказала, будет звонить, да? Не, вам тоже женщина, мне сдать тут Ага. и получать. Звонок был мне, все, лахайте отсюда. А, ну, понятно. Ну, я говорю, так что, не ждать? Нет. А мы стояли, Ну, так полчаса. больше месяца, а говорили в течение месяца. полчаса стояли, там люди занимаются. Можно посидеть, и посидеть можно, и полежать, и просто Ага. посидеть. Так ты представляешь, столько людей сейчас туда. Ага, Мы пошли, никого тогда не Да. было еще. Ген, почем помидорки? по 50. По 50 рублей. Вот видите, какие у нас очередя. В этом Да. НН теперь ННН это сделать. А это отправляют аж на Мелитополь. Да. Так точно вот этот А с ТОМС. Мелитополя в Крым отправляют. Тоже аж в Мелитополе только. Только в Мелитополе еще делают. В 3 местах. В 3 местах делают это АМС. А вы мне, ребята, все Мгм. строчите. Вот АМС, ОМС. Да. Да нет у нас еще ничего. Ой, пишут это красиво еще. В Мелитополь никто не поедет отстаивать очередя за это ОМС.